Я вас люблю. Хоть и бешусь. Хоть этот труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног. Я признаюсь, мне не к лицу и не по лету. Пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю и мочи нет сказать желаю. Мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг или платье шум, ваш голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрада, вы отвернетесь мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя, я в умилении молча, нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль, когда гулять порой в ненастье вы отправляетесь вдаль? И эти слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь. Этот взгляд все может выразить так чудно. Обмануть меня нетрудно. Я сам.